Я подарил своему другу на день рождения лес. Представляете, я там заплатил в одну организацию, которая просто высадили деревья на определенном участке, присвоили этому участку географическое название, там топоним, от фамилии именинника. Слушайте, Это не вот такие это космические деньги были. не И знала. теперь в Подсаранском рядом, это его родные места, он там давно не Круто. живет. Вот, в Подсаранском высажен лесок, который носит его имя. И там деревья растут, там какая-то экосистема сформировалась, наверное. И, по идее, он может с геолокацией найти эту точку. И, понятно, что это не огороженное что-то, это прям участок, это участок леса большого. Супер. А как он к этому отнесся? Вот